вот и Азовское море. Правда, оно отсюда не очень красивое, конечно. Да, Таганрогский залив. Оно не очень презентабельное. Вот ребята там выйти ходят типа по морю, да, а сами там по колено. Что-то там. Потому что отлив, говорят. Вот. И мы при гостинице вот этого ресторанчика только сейчас пойдем тут перекусим. Поэтому сегодня будем в Таганроге. Друзья, кто в Таганроге, пишите, можем встретиться, познакомиться, поговорить, посидеть.